Ваше блаженство, блаженнейший Владыка и Отец, Ваше Высокопреосвященство, Преосвященство, Богомудрые святители Церкви Христовой. Со страхом, трепетом и душевным волнением я пристаю пред Вами в этот великий, неожиданный и очень ответственный в моей жизни момент. Глядываясь мысленно в свою жизнь, не могу не сказать чувством глубокого умиления словами псалмопевца Давида, от Господа исправляются стопы человека. Чувствую и знаю, какое высокое ответственное служение возлагает на меня слабо духовными силами. Смиряясь под крепкую руку Божию, принимая призвание Святой Церкви, верю, что Божественная благодать немощное мое уврачует и овскудевающее восполнит. И в эти минуты... Я молю Господа Его Пречистую Матерь, чтобы немощная душа моя всегда была поддержана уздой благодати и любви на трудном апостольском пути, на который я менее готовлю вступить. По словам святителя Иоанна Златоуста, епископ должен принадлежать всем и носить тяготы всех. Епископ подлежит приговору всякого, суду всех, и мудрых, и неразумных. Поэтому очень ясно понимая суть предстоящего мне служения, нахожу и утешение в глубоких словах апостола Павла, что сила Божья в немощи совершается. Если проанализировать свою жизнь, то на самом деле нечем похвалиться. Хотя и с раннего детства милосердный Господь вложил меня любовь к святому храму и божественным службам. Еще с юности стали для меня знакомы церковные напевы, ибо служебный устав, в чем я обязан своим родителям, которые в своей жизни сделали очень жертвенный поступок, отдали свое единственное дитя в объятия отча. Ваше блаженство, блаженнейший Владыка и Отец, позвольте выразить вам, сыновные, благодарность и любовь за оказанное мне доверие и просить ваших первосвятительских отеческих молитв вы являетесь ярким примером полнейшего доверия Богу и упования на Его промысел в любых жизненных обстоятельствах. Вы учите нас замечать в каждом человеке образ Божий и красоту Его души. Ваш добрый пример, ваши молитвы да очистят и укрепят мою душу, соделают мое служение достойным и плодотворным во славу Церкви Христовой. Буду стараться оправдать ваше доверие, ибо осознаю, что через ваш выбор и решение Священного Синода Господь проявляет свою святую волю о моем дальнейшем служении. Практически вся моя жизнь прошла под домофором митрополита Бориспольского и Броварского Антония. По его благословению я получил духовное образование, от его рук принял монашеский постриг и диаконский сад. Все эти годы владыка Антоний для меня был и является примером христианина, монаха и священнослужителя. Его отношение к исполнению церковных послушаний всегда воодушевляют меня следовать по его стопам. Я всей душой благодарен вам, дорогой владыка Антоний, за ваше отеческое отношение ко мне недостойному и обещаю далее усердно трудиться под вашим мудрым руководством. Отрадно, что священнодействия моей хиротонии происходит в духовном сердце нашей Украины, в земном уделе Пресвятой Богородицы, Святой Успенской Киево-Печерской Лавре. Сегодня, в день своей Пятидесятницы, отдаю свою жизнь в руки Пречистой Девы Марии и искренне верю в молитвенное заступничество Святых Отцов Печерских. Видя пример мудрых и опытных духовников, произошло мое становление как монаха. С особым чувством хочу выразить слова своей скудной благодарности наместнику нашего общего дома митрополиту Выжгородскому и Чернобыльскому Павлу за его молитви и с любовью заботу о моем недостоинстве. В сей день сердце мое исполнено благодарности к архиепископу Нежинскому Пелувскому Клименту, моему восприемнику монашеском постриге. Под его мудрым водительством я совершал свои первые шаги на монашеском пути. Благодарю Бога за такого опытного учителя жизни и духовного наставника. В своем пройденном жизненном пути я вижу лишь милость Божию ко мне. Обучение и преподавание в киевских духовных школах, а также общение с мудрыми профессорами, академической братьей, студентами, самым благотворным образом повлияло на мое духовное и интеллектуальное становление. Особенно мне хочется поблагодарить ректора наших киевских духовных школ, епископа Белогородского Сильвестра, который является для меня не просто начальником и добрым учителем, но и очень близким другом и советником, от которого я всегда чувствую поддержку и понимание. Искренне благодарен своим собратьям, преподавателям, которые всегда помогали и помогают мне нести свой жизненный крест. Благословением священного ни одного дня моей жизни в Академии не проходило без студенчества. Каждый из студента очень дорог моему сердцу. И во всех, и в каждом являлась та воля Божья, которая и укрепляла меня на пути воспитания будущих пастырей теперь ожидая помазания Святого Духа на подвиг апостольской проповеди, припадуй к первосвятительским стопам Вашего Блаженства и Святителей Божьи. Усердно прошу молитвы обо мне грешном, чтобы по словам святого апостола Павла предстать мне Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим Слову истины. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.